Всем доброе время суток. В этом видео мы будем говорить о поломке спутниковых тарелок и устранении этих поломок. Естественно, у спутниковых тарелок может быть много разных поломок, и устранение этих поломок делается разными способами. О каждой поломке, конечно, невозможно будет рассказать в этом видео, но рассмотреть целый ряд самых популярных поломок и устранения их мы сможем. Обычно поломка спутниковой тарелки отображается надписью «Нет сигнала» или картинка в кубиках. Если у вас перестал показывать какой-то один канал или несколько, это не обязательно поломка. Причиной может быть банальное отключение сигнала на спутнике или перенос данного канала на другую частоту. Для решения этой проблемы вам надо просто порыться на спутниковых форумах и узнать, отключен был данный канал или ряд каналов, может быть перенесены на другие частоты или добавилась новая частота и были перенесены туда. Вот, к примеру, один из таких сайтов, адрес его satpрошивка.ru, вы его сейчас видите на экране. Заходите на него, клацаете каналы и частоты, и здесь есть вот данная частота и канал, какой на этой частоте транслируется. Можете сюда перейти, и, возможно, вы найдете даже свой канал. Но, естественно, все ежедневно не обновляется, поэтому, возможно, обновление будет через несколько дней. Чтобы быстрее обновлялась эта табличка, можно зайти на форум, вот рядом. Заходите сюда, чтобы войти в разделы форума. И вот транспондерные новости. Заходите и отписываете в самом низу, что пропал данный канал или на какой частоте он появился, если вы сами его нашли, на каком спутнике и так далее. Чем больше вы тут отпишете, тем быстрее будет обновляться табличка. Следующей причиной нет сигнала или картинка в кубиках. Может быть, как это часто бывает, не сама поломка спутникового оборудования, а простое зарастание спутниковой тарелки ветвями, листвой, заплетение виноградной лозой. Вот как видите на картинке. Здесь, конечно, показано, куда нельзя ставить тарелку, но, естественно, через естественную преграду листвы, подросшего дерева сигнала не будет. Обычно такая проблема у людей появляется с весны и где-то до середины июня. Именно до этих пор на деревьях разрастаются и увеличиваются листва. Также бывает и позже, когда подрастают ветки, деревья. У кого именно виноград заплел тарелку, именно обрезайте аккуратно лозу. Не вздумайте ее потянуть, иначе вы сдвинете головки или собьете всю тарелку. Только аккуратно обрезайте лозу, распутайте и очищайте таким образом спутниковую антенну от помех. Если же у вас ветки, то здесь можно проверить, отогнуть эти ветки и посмотреть на результат. Если картинка стала лучше или стала стабильно показывать, значит есть причина ветка. Ее надо обрезать. Если же ветку невозможно отогнуть, тогда вам ее придется только обрезать. Сам угол, по которому нужно обрезать ветки, у каждого спутника свой. И еще имеет как бы значение географическое положение, так как в другом регионе угол может немного отличаться. Для востока Украины или юго-запада России угол примерно для обрезки ветвей будет таким. На спутнике Амос, Астра и Хотберт по бокам тарелки нужна чистая территория где-то 10-15 градусов. Вверх тарелки где-то 20-30. Но советую взять немного побольше, так как ветки будет гнуть ветром, они будут опять разрастаться. И вообще угадать довольно сложно, так как луч невидимый. Поэтому лучше бы вверх взять где-то процентов до 40-45. То есть от 20 до 45. Так будет наверняка. Тарелка в другом направлении. Это бывший АБС LMI 75E, Intelsat и Yamal 90E. Для этой тарелки относительно востока Украины и юго-запада России угол идет поменьше, где-то от 15 до 26%. Ну, также к этому берите немного повыше, допустим, где-то
хотя бы до 35% вверх просматривайте. По бокам также 10-15 градусов. На популярный 36 градус, это у нас НТВ, триколор транслируется. Здесь где-то 30 чем-то градусов вверх, надо, чтобы было все чисто. Так что лучше просмотреть так территорию, чтобы не было от 25 до 45% вверх помех. Такая головка, она обычно одна ставится на тарелке, поэтому по бокам сильно и не так и важно. Ну, конечно, чтобы на тарелку ветки с боков не нависали. В других регионах этот угол может быть немного другой. Если взять Западную Европу или Восток России, то угол может сильно отличаться. Или вообще некоторые спутники со своей орбиты просто не будут показывать там этих каналов. Вот вам показываю карту покрытия, как видим по этой карте. Данный спутник, эпицентр, это Европа. Дальше идет западная и центральная часть России. И еще немного. И дальше уже, как мы видим, восток России, данный спутник вообще не будет показывать. Конечно, угол здесь и здесь будет абсолютно отличаться. Для этих территорий, конечно, есть свои спутники, которые не будут видно сюда. Допустим, показав следующую карту спутника, это другой спутник, он показывает на центр России, но не добивает на Западную Европу, также не добивает на восточную часть России. Спутников по орбите летает очень много, поэтому каждый стоит на данном месте и освещает определенный участок Земли. Следующей причиной может быть, если кто-то влез в меню ресивера и разладил вот эти настройки. Если вы их знаете, то хорошо, можете их выставить. Если вы их не знаете, то вам может помочь только прошивка всего тюнера. Здесь много что важно. Допустим, данный спутник нельзя сбить тип ЛНБ универсальный. Это на диапазон Q. На диапазон C он может быть другой. Дисик очень важно. Часто сбивают люди, когда пытаются сами что-то отсканировать. Эту поломку, если вы тут случайно собьете, то можно выставить только на вашей тарелке. То есть прошить вы можете где-то отнести до мастера, а вот эту настройку правильно выставить вам мастер только сможет, приехав к вам домой, если вы ее, не дай бог, сбили. Также очень важно не выключить Tiny LNB, это головка наша. 12 вольт у кого есть, включить-выключить тоже нельзя. То есть могут быть разлажены эти настройки. Их надо или восстановить, или прошивать заново. Но возможно дисик, и если у вас есть 12 вольт, здесь только мастер должен приехать к вам домой и правильно все эти параметры сам уже выставить именно на вашей тарелке. По-другому не получится. Так как одна из самых частых поломок это сбить настройки дисика, поэтому внизу под этим видео в YouTube по первой ссылочке я оставлю. Вы сможете перейти и посмотреть, как настроить порты дисика. Может, это вам чем-то поможет. Дальше мы перейдем непосредственно к самим поломкам спутниковой тарелки. Спутниковая головка. Здесь во второй ссылочке я оставлю. Можете перейти, почитать заголовки, какие они вот бывают, что и к чему и тут есть, чтобы вы поняли больше. Так вот, когда спутниковая головка горит, естественно, показывать ничего не будет. Но также могут быть такие поломки, как битая частота. То есть на данной головке что-то показывает без проблем, а какой-то транспондер, на котором один или несколько каналов, они вообще у вас не показывают. Или могут быть подсевшая головка, то есть или вся головка, или частично какие-то транспондеры работают не на всю мощь. Поэтому какие-то каналы на головке могут быть показывать, а какие-то идти в кубиках. Какие-то могут не показывать. Может вся головка идти в кубиках. То есть вот такие причины головки. Решить эту проблему можно только одним путем. Это замена всей этой головки. Но менять надо очень аккуратно, потому что если вы вот на вот этих держателях сдвинете саму головку влево, вправо, вверх, вниз или приблизите ближе к тарелке дальше, здесь все настроено до миллиметра. Хоть чуть-чуть сбив ее, у вас уже или не будет показывать, или будет показывать все в кубиках. Поэтому очень-очень аккуратно надо ее менять. Если вы в себе не уверены, то лучше туда уже и не лезьте, вызывайте мастера. Следующая причина это дисик. Вот что он из себя представляет.
Дисики бывают разные. Вот здесь двухпортовый, который уже в наше время и не выпускается. Обычный четырехпортовый. Также четырехпортовый, только в другом корпусе, он более редкий. Шестипортовый дисик тоже редкий, в основном уже идет сразу 8 портов. Так как цена почти одинаковая, а 8-портовый все-таки на 2 порта больше имеет, то 6-портовый просто как-то не прижился. Когда у вас будет поломанный дисик, примерно та же картина может быть, что и с головкой. Может не работать какая-то одна голова, то есть быть какой-то сгоревший один порт на дисике. Может не работать весь дисик. Может также быть, у меня попадало когда-то, это точно так, какие-то каналы на головке работают, а какие-то в кубиках. Это и тоже была причина именно дисика, а не головки. Хотя такие же причины могут быть и у головки. Как можно здесь проверить, работает ли данная головка без дисиков? Здесь очень важно, на какой порт данная головка была прикручена, на тот ее и прикручивать, когда вы их открутите. Если центральный провод идет на ваш тюнер, который в доме на телевизоре, вы можете отсюда отсоединить и через специальный соединитель, купить ее отдельно, напрямую каждую головку соединить по одной. Тогда оно у вас должно показывать, допустим, на порт 1, или в некоторых тюнерах он обозначается, здесь это LNB1 подписано, LNB2, LNB3, LNB4, а может быть подписано A, B, C, D. Но это одно и то же, где как подписано в тюнере. Вот берете, откручиваете центральную, которая идет на ваш ресивер, кабель, через специальный соединитель откручиваете с одного порта, проверяете, если вся головка показывает хорошо, значит этот порт ни при чем. Закручиваете ее назад, берете от второго, откручиваете, соединяете с центральной. Если все будет показывать хорошо, а через дисик не показывает, тогда причина может быть уже сам дисик. Следующей причиной, довольно частой, это уже является кабель. Сам коаксиальный кабель. Опять же оставлю ссылку под видео. Это у нас будет 4-я ссылочка. Там будет подписано под видео, куда какая ссылочка ведет. Про кабель. Кабель у нас получается вот такой он обычный, но он со временем портится, трескается и преет. И это и есть одна из основных причин. Но народ у нас на это не обращает внимания. Типа, а что с кабелем может случиться? Здесь непростая антенна. По кабелю идет небольшое напряжение, которое переключает вот этот дисик и питает вот эту головку. Если кабель, вот эта изоляция, слегка трескается или ломается, то заходит вода и окисляет переплет и фольгу окисляет. И естественно сигнал уже, вернее даже не сигнал, а питание на переключение дисика с тюнера и на головку не доходит нормально. И тогда уже появляется плохое переключение, точно так сигнал с головки плохо доходит, появляются кубики и тому подобное. То есть сам кабель, если вы где-то увидели, что он у вас уже поломанный, то это место можно в лучшем случае вырезать и на соединитель кинуть. Но если у вас кабель попревший очень сильно внутри, то есть попрел фольга и изоляция, то надо его полностью менять. Также кабель зачастую даже бывает не поломанный, а слегка такой делается от солнца, от морозов, как бы можно сказать, не гладенький, а такой шершавый, то это приводит к микротрещинам, которые опять же проходят вода через изоляцию и кабель внутри полностью преет. То есть если у вас с дисика все показывает хорошо, допустим, на другой кусок кабеля, а через ваш родной кабель идет кубик, тогда, конечно, это основной кабель, его надо менять. Следующей причиной, более сложной, это сама эта тарелка может со временем немного сбиться. Причин может быть очень много. Если все оборудование гоже, может быть, допустим, если это частный дом особенно, иногда пена садится. Когда она села, теряется угол немного в тарелке, поэтому надо подстройка. Как с самой тарелки, так может быть и головки надо будет подгонять. Ну, здесь, конечно, надо иметь данный опыт или вызывать мастера. Также со временем немного бывает на соединениях ржавеет и окисляется все. Иногда головка из-за этого мертво сидит, а иногда наоборот прослабляется и легко крутится. Бывает также иногда вот эти боковые держатели на погодных условиях слегка как-то играют. И может там выгнуться чуть-чуть.
И в таком случае опять же надо будет подстраивать всю головку на боковом держателе. Опять же это сделать не так легко, для этого лучше вызвать мастера, так как сами без опыта можете разладить или поймать только часть каналов, но не все. Следующим этапом может быть севший тюнер. Здесь мы видим открытый тюнер. Здесь находится плата блока питания и материнская плата. Самые частые поломки, конечно, поломаться может что угодно, но самые часто это отсевшие конденсаторы на плате блока питания, изредка на материнской, но хотя не так и редко. Их надо перепаять. Очевидный признак: эти конденсаторы часто вот эти шляпки надутые, но чем меньше кондер, тем меньше этот признак видно. На более больших, вот здесь на материнской плате, их часто видно. Как его починить? Тюнер я оставлю следующее видео, там будет подписано ремонт спутникового ресивера или тюнера, как я там подпишу. И можете перейти и посмотреть, как они меняются, эти конденсаторы, в спутниковом ресивере. Это будет самая частая поломка в тюнере. Следующей причиной может быть 12 вольт. Но 12 вольт он далеко не во всех есть. Больше 12 вольт это обязательно 2 тарелки. И каждая тарелка подходит на свой порт. То есть в дом заходит сразу 2 кабеля, потом 12 вольт и сразу в ресивер. На современных ресиверах этого 12 вольт не существует вообще, даже разъема, чтобы ее подключить. Но на старых ресиверах есть на всех. И так как люди еще в те времена наставили по 2 тарелки, то довольно у большого количества людей есть такой 12-вольтовый переключатель. Он тоже очень часто любит ломаться. Здесь какая логика его работы? Порт А идет на одну тарелку, и он идет по прямой, а порт П через переключатель. И бывает, когда этот диск ломается, то вторая тарелка не работает вообще. Как это можно проверить, его поломан он или нет? Берете, откручиваете его от тюнера и откручиваете кабель с одной тарелки, вот от порта А, и включаете сразу в тюнер. Должно показывать. Прикручиваете назад, чтобы ничего не спутать, так как А и Б порт перепутать нельзя, может не работать. А потом порт Б откручиваете и то же самое напрямую вкручиваете в ваш ресивер. Если работает, то причиной является именно этот 12-вольтовый переключатель. Если же не работает по прямой даже, то явно причиной он не является. Или последняя, как говорится, причина, это может быть ряд всяких поломок. То есть это может быть и подсевший тюнер, и плохой кабель, или плохой кабель, сгоревшая головка, или расстроенная там тарелка. То же самое там барахлит диск и барахлит головка, или диск и кабель. В общем, комбинация запчастей, такое было не раз, очень часто, и это не обязательно вот что-нибудь одно у вас на тарелке или 2, может быть и 3 поломки сразу, и, грубо говоря, чуть ли не все может быть негоже, и такое тоже попадалось. Вот, проверив все это только, вы сможете починить вашу тарелку или найти причину поломки. Все это, конечно, нелегко, но другого способа починить спутниковую тарелку просто не существует. Вы были на канале Александра Викторовича АВ. Подписывайтесь на наш канал. Всем пока!